Всем доброе утро, мои дорогие. Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает и что на ваш порог уже ступает. Самые важные события, моменты, встречи, разговоры, перемены в вашей жизни, которые уже стоят на пороге, которые уже готовы войти в вашу жизнь. Обо всем этом пусть расскажет кофейная гуща. Вам заранее спасибо, как всегда, за вашу поддержку в виде просмотра, лайка, комментария, подписки. Заранее большое спасибо. Итак, что уже готово войти в вашу жизнь, что уже стоит на пороге? Вы разбираетесь, как-то тщательно думаете о материальной сфере своей жизни, камнем глазами прорисовались, планируете что-то наперед. Это касается либо трат, либо в целом материальной сферы своей жизни. Так, вы смотрите, продумываете тщательно то, что было сделано в прошлом. Пересмотреть сделанное. Вы пересматриваете то, что сделали в прошлом. Проверяете или пересматриваете. Так, по событиям прошлого. Мои дорогие девушки, женщины, у вас двойка прорисовалась. Плечи широкие, работы в прошлом. Либо навалилась, либо работающая женщина, либо очень заняты были вы, девушки, женщины. Мужчина. Мужчина с сердцем огромным прорисовался, либо влюбленный мужчина, либо мужчина в вашем окружении какой-то близкий влюбился, может быть, или вот момент какой-то сердечный должен был произойти в самом недавнем прошлом у мужчины из вашего окружения или у вас, мои дорогие мужчины, если вы вдруг смотрите это гадание. В прошлой стороне прорисовалась отдача денег, но какая-то либо вот непродуманная, безосновательная, что ли, ненужная благотворительность. Вот не нужно было так много отдавать в таком ключе. Итак, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает и что на ваш порог уже ступает. Вас ждет короткая дорога на короткие расстояния. Здесь буква А прорисовалась, дорога. Ваш ребенок может либо путешествие какое-то совершить, либо ребенок в дороге. Такой момент. Так. Вам будет сообщение какого-то тайного характера. Или по секрету скажут какую-то новость. В просвете крыша дома прорисовалась. Эта новость может касаться имущества или вопросов дома конкретного. Сообщается вот под покровом каким-то. Только никому не говори. Или это секрет, не рассказывай. В таком ключе. Ваши конкуренты. Вы здесь сильнее, по крайней мере, в интеллектуальном плане. Победа, но здесь что-то заканчивается и заканчивается разгромом. Опять змея прорисовалась, какая-то мудрость с вашей стороны будет проявлена. Разгром врагов. Но здесь разрушение должны быть какой-то большой силы. У вас в самом ближайшем будущем желание выстроить что-то, желание организовать что-то. Вы в чем-то побеждаете вот в этом вопросе. Организовываете порядок. Ваши действия такие. Вы слегка... Вот что здесь шея вырастает, что здесь шея выросла, что здесь вы слегка со стороны, свысока смотрите на ситуацию. Вы будете заниматься определением конкурентов, людей, которые с вами одним и тем же занимаются, либо к одному и тому же стремятся. И вы каким-то образом за рамки выходите и определяете людей, которые могут составлять какую-то конкуренцию, некое соперничество. Осуществление задуманного с вашей стороны произойдет. Вы здесь очень счастливы, из головы чаша торчит. Вот в буквальном смысле исполнение мечты, но дело может происходить от вас слегка на расстоянии. Вы слышите какие-то вот слова об осуществлении мечты, и вы здесь счастливы. Вы получаете отличные новости, но слегка на расстоянии. Вы можете не присутствовать вот при непосредственном событии,
но получить какие-то животрепещущие новости. Человек здесь получает подарок. Это либо от вас подарок, либо разговор о подарке вам, но подарок здесь как звезда, исполнение желания. Мои дорогие, если сами занимаетесь обучением, учебой где-то, может быть, курсы какие-то проходите и так далее, либо ваших детей, вот этот момент касается, этот сюжет, здесь достижения в учебе происходят, и, возможно, какие-то награды за вот обучение по четверке, подарок, вот какое-то вознаграждение за то, чего добились. И здесь ребенок из незнания, из тьмы в свет переходит. Уверенность появляется, ключ. Вы в ближайшем будущем, девушки и женщины, будете проявлять хитрость. И эту хитрость скрывать. Будете отрицать, если кто-то вас вот в этом уличит. Проявить хитрость. Так, мои дорогие, прорисовался чертик в буквальном смысле. Руки распахивает. Вы можете, метафорично выражаясь, угодить в руки к дьяволу, то есть пойти на какой-то соблазн. 3 прорисовалось, через 3 периода времени, 3 недели, 3 дня. Можете пойти на поводу у своего искушения. Взять и согласиться на что-то, хотя знаете, что это не совсем правильно. Вам необходимо вот резко действовать, а не ждать. Вам кто-то об этом говорит, кто-то, может, даже на женщину похож персонаж. Кто-то говорит спешить, не медлить в неком вопросе. Вы здесь где-то засиделись. Вот в руках у вас грибок, перемена жизни. Или это дом, либо в вопросах дома, либо в вопросах перемены вашей жизни, которая зависит непосредственно от вас, в ваших руках находится. И вам кто-то говорит: хватит медлить, хватит сидеть, вот не медли, действуй сейчас, не жди. Так, мои дорогие, призыв вам быть добрее. 2 прорисовалась, либо женщин и девушек касается, либо вот материнское начало, например, быть добрее к ребенку, быть нежнее к ребенку. Очень много интуитивности, очень много женственности, очень много воды здесь. Быть добрее, быть нежнее, быть гибче. Вот такой здесь призыв к девушкам и женщинам. Вас ждет возврат в прошлое. Дело касается эпизода с некой женщиной из вашего прошлого или девушкой. Либо опять можете испытать ощущение дежавю. И здесь лилия птицы пририсовалась. Вот новость или переживание, связанное с семьей в прошлом. Вас ждет. Раз, два, три. Втроем с людьми вас ждет какая-то жертвенность. Та ситуация, в ситуации, где вас связывает еще с 2 людьми некое дело, вот будет проявлена жертвенность. Кто-то пойдет на жертву, кто-то пойдет на уступку, кто-то прогнется. Прорисовался молодой человек в шапке. Этот молодой человек полон тайн, не хочет раскрываться, во тьме прорисовался. Из какого-то молодого человека или мужчины, но опять же он должен быть молодого возраста, очень сложно будет выудить слово или разговорить каким-то образом. Не хочет менять. Очень замкнутый, либо полон тайн, либо тайны не хочет раскрывать какой-то молодой человек в вашем окружении. И так это и остается. 4. Вот стабильность на долгое время, на долгий срок. Неразговорчивый, либо здесь какая-то тайна должна быть. Он должен не говорить, не раскрывать некую тайну, не просто быть неразговорчивым. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог уже ступает. У кого-то либо ожидание ребенка происходит, либо скука по ребенку. Вот конкретный ребенок здесь прорисовался.
скучаете по ребенку, либо ожидание, жажда. Ну, жажда иметь ребенка, но опять же здесь конкретный ребенок прорисовался, не просто какой-то образ некого ребенка, которого бы хотелось иметь. Девушка или женщина, коллега по работе имеет место в ближайшем будущем. Либо разговор с ней, либо смотрите на нее, испытываете некие чувства. Женщина якорем прорисовалась. С вами объединяет эту женщину работа общая, но вы на нее смотрите, ее разглядываете. Некие стороны ее личности тайные для вас, но очень притягательные. Вы на нее смотрите и рассматриваете. Она должна быть более успешна. 5 внутри прорисовалась светлым. Вас ждет дорога. И люди, смотрящие на вас, хочется себя либо закрыть, либо что-то, что вам принадлежит, закрыть слегка. Вы отступаете. Вы отправляетесь в дорогу. Движение с вашей стороны происходит. Люди на вас смотрят, а вы что-то прикрываете. Вот то, что принадлежит вам. Закрытая поза у вас. Рукой прикрываете. Работа в будущем продолжается. Много работы, навалившаяся работа. И знаете, вы в работе будете завершать некий цикл. Круг замкнулся. Якорь. Цикл. И завершением этого будет какое-то вознаграждение. Камнем прорисовалось. Мои дорогие, вот такая чашечка прорисовалась на ближайшее время. Как всегда, вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только внутри этой кофейной гущи, а в вашей жизни сегодня и всегда проиграется лишь свет, лишь любовь, лишь счастье, лишь позитив, лишь здоровье, лишь благополучие. Всем прекрасного дня, мои дорогие. Всем до встречи и пока-пока.